Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие друзья! Немножечко подождем, пока подключатся те, кому интересна тема кашель у детей. Эту тему я взяла не случайно. Во-первых, когда у меня был первый маленький сын, я была очень молоденькой мамочкой, мне было всего 19. Должна вам сказать, что тогда произошла одна история, связанная с кашлем, его неправильной диагностикой, неправильным лечением, которая едва не привела к летальному исходу. То есть мой сынулечка сначала просто простудился, началась вирусная, скажем так, ОРЗ обычная, назначили лекарства от кашля, то есть не дали откашляться, и одновременно то, что увеличивает отхаркивание, это была вообще беда. В общем, кашель опустился, сначала воспаление легких, а потом в плеврит. Ситуация была очень страшная, и у моего Саньки одно легкое вообще полностью не работало. Мы лежали в больнице, с начала декабря легли, а вышли уже после Нового года, в середине января. И то, что он выздоровел, остался живым, и, кстати говоря, больше ни разу за свою жизнь он не кашлянул у меня. Это, в общем-то, называется ошибки одних врачей, исправляли другие врачи, но исправляли не очень эффективно. В результате была масса антибиотиков, была пункция. В общем, поверьте, ситуация была очень тяжелая. И, в общем-то, выберется или нет мой сын, было большой вопрос. До сих пор эта ситуация для меня эталонная. И когда у меня в жизни случается какая-то черная или просто сложная полоса, я всегда себя спрашиваю, страшнее ли это того, что я пережила тогда, когда у меня на руках умирал мой маленький сын. И вот должна вам сказать, до сих пор ничего страшнее я не переживала. И поэтому разобраться, как же правильно лечить кашель, что такое кашель вообще, и почему именно маленькие дети так подвержены кашлю, и именно у них вариант, когда простенькая ангина, или не простенькая ангина, скажем так, ОРЗ или ОРВИ, переросли в воспаление легких, бронхиты, плевриты и прочие страсти. Ну, скажем так, потом я пошла учиться, получила образование, плюс практика. И, конечно, сейчас я вам с удовольствием расскажу, что такое кашель и как с ним бороться, правильно бороться. Начнем с самого главного. Итак, кашель – это симптом. Это не самостоятельное заболевание. Это приблизительно то же самое, как болит голова. Или текут сопли. Ну, или там, не знаю. Если у вас болит голова, может быть 1000 причин. И токсикация, и давление, и спазмы, что угодно. Точно так же и с кашлем. Но у кашля причин не так много на самом деле. По большому счету, кашель разделяется на две больших категории. Первая категория – это вирусного происхождения. Бывает и бактериального реже, но бывает. И бактериальное, как правило, это уже вторичное. То есть все начинается с банального ОРЗ. Вторая разновидность кашля – это кашель аллергический.
И третья разновидность кашля – это кашель коклюшный. Хотела сказать, что есть еще и сердечные кашли, но сейчас речь идет о детях, и мы берем самые-самые распространенные случаи. Итак, как же эти три вида кашля различить самостоятельно? И почему я вообще об этом говорю? Могла бы сказать, идите к врачу, да и все дела. Но, к сожалению, во-первых, сейчас все врачи заняты коронавирусом и на другие диагнозы просто не выходят. Во-вторых, скажем честно, уровень медицины у нас падает. И вообще новая реформа медицинская, которую вот предлагают, вы знаете, она предполагает, что все-таки мамы будут иметь какие-то начальные навыки самостоятельной работы, то есть и будут немножко в этом деле разбираться. И знаете, это правильно. Все-таки специалисты, безусловно, нужны, но спасение утопающих – дело рук самих утопающих. По крайней мере, надо знать, кого звать на помощь. Итак, как различить два кашля, вернее, три кашля? Коклюш, аллергия или ОРЗ. Начнем с самого распространенного. Самый распространенный – это ОРЗ кашель. К нему обязательно должно прилагаться что-то еще. То есть, если это кашель от ОРЗ, должна подняться температура, должна болеть голова, то есть вы должны увидеть, что у ребенка поменялось настроение, что он стал плохо кушать. Вот если эти симптомы есть и есть кашель, то это ОРЗ кашель. И если к нему правильно подойти, то все не так печально. Следующая разновидность – это кашель от аллергии. Очень часто ко мне приходят мамочки, обращаются и говорят, что да мы уже полгода лечим этот кашель. Он у нас вроде как то пройдет, то опять кашляет, то пройдет, то опять кашляет. Но уже все сделали, все равно кашляет. Тогда, если больше, кроме кашля, никаких других симптомов нет, то есть и аппетит на месте, и поведение обычное, температуры нет, то вероятность, что это кашель имеет аллергическую природу и лечить надо аллергию, практически стопроцентная. Как справляться с аллергическими кашлями, я уже рассказывала в предыдущих видео. Если у вас именно такой случай, зайдите на страничку ко мне, найдите прямой эфир там, где я рассказываю про аллергию, и будет вам ответ. И еще одна разновидность кашля, против которой раньше делали прививку. Это была одна из самых первых прививок от АКДС – коклюш, столбняк, дифтерия. Так вот, коклюш – это тоже кашель, но это кашель специфический, когда ребенок кашляет не все время, а приступами. И у него начинается приступ кашля такой, что аж слезы из глаз, может даже тошнить, лицо красное. И сразу говорю, по анализам он никак не диагностируется, то есть в лабораторию с этим бежать без толку. И в любом учебнике медицинском вы прочитаете, что здесь ставится диагноз по клинической картине. А клиническая картина – это такой специфический сухой кашель приступами. Связан он не с инфекцией в дыхательных путях, это связано с раздражением дыхательного центра в мозгах. И никакие способы, которыми лечат ОРЗ или аллергию, на этот кашель работать не будут. Поэтому запомните, если ваш ребенок может за день
закашляться один раз, но этот один раз будет настолько сильным, что красное лицо, возможно, рвота, и кашель при этом сухой, такой, ну, вот он аж с треском, сухой, но его слышно, он совершенно другой, то вероятность, что это коклюш, очень велика. Ввиду того, что мамы перестали делать прививку от коклюша, многие врачи, вот если они мои ровесники, то за всю жизнь они могли с коклюшем ни разу не столкнуться. Потому что раньше вакцинация была всеобщая, и мы действительно задавили было коклюш. Сейчас этой вакцинации, когда есть, когда нет, кто-то делает, кто-то нет. А значит, коклюша в ближайшие годы станет больше. И вы должны научиться его отличать вот по клинике. Итак, с этими, значит, разобрались видами. Теперь остановимся на том, как же лечить самый распространенный кашель. Кашель, который начинается с обычной простуды. И почему именно детки так часто болеют? А взрослые, даже если заболели, ну, поболели вы бронхитом там недельку, может быть, дней 10, и вероятность, что у взрослого человека этот кашель опустится вниз и превратится в воспаление легких или в плеврит, ну, совсем мизерная. В основном это... А вот у детей это очень часто. И чем меньше ребенок, тем выше опасность. Поэтому грудные дети – это отдельная категория. Там вообще инфекции эти моментально развиваются. Но и у детей приблизительно лет до 10-12, до переходного возраста, кашель легко опускается и превращается в воспаление легких. Ну, плеврит – это уже крайняя точка, но тоже бывает. И как же предотвратить этот кашель? Так вот, детки подвержены этому кашлю по одной физиологической особенности. Кашель – это защитный механизм. Это реакция организма на скопление слизи. Это попытка эту слизь как-то выплюнуть. А у них еще чисто физиологически, у них бронхи узкие, и у них плохо развита дыхательная мускулатура. Но маленькие они еще, не успели они еще ее развить. Значит, когда мы разобрались, почему, то вот вам уже готовый первый рецепт. Для того, чтобы ваши дети меньше кашляли, надо специально делать упражнения для развития этой самой мускулатуры. Ну, что у нас самое простое? То, что и взрослым советуют. Шарики надувать, на дудке играть, на различных, скажем так, петь, задерживая дыхание. То есть песни такие более протяжные. Детки, как правило, петь любят, и если с ними заниматься пением, то, в общем-то, редко кто из них будет возражать. Когда мы поем, то мы тренируем диафрагму и тренируем дыхательную систему. Но сразу должна оговориться. Петь и даже шарики дуть, или если дуть в трубочку через воду, пуская бульбочки, вот в этом плане те же самые мыльные пузыри хороший тренажерчик для наших детей. Вы знаете, это обязательно нужно одно условие. В комнате должно быть достаточно прохладно и достаточно влажно. Вот эти два условия должны быть соблюдены. Потому что если вы будете вдыхать сухой воздух, да еще активно, если ты чем-то занимаешься, то, естественно, вы вдыхаете более активно, правильно? Если надуваете шарик, допустим, то, естественно, у вас
воздуха попадает больше, и он обязательно должен быть влажным. Как сделать воздух в доме влажным? Есть очень много методов. Завести аквариум, завести и поливать цветы. В период отопления положить там мокрую тряпку на этот самый. Но я предлагаю или купить водяной вентилятор, что очень, поверьте, хорошая штука. Или сейчас есть даже кондиционеры, которые сразу идут с увлажнением. Ну, в общем, как бы, что бы вы себе не придумали, условие номер 1 для того, чтобы ребенок не кашлял, это увлажненный, свежий и прохладный воздух. Тем, кому срочно захочется включить отопление, согреть и так далее, знайте, чем жарче воздух, чем он суше, тем больше ваш ребенок будет кашлять. Кстати, я не упомянула, но иногда есть еще 4-я разновидность кашля, которая вызвана именно этим, просто сухим воздухом. И если воздух сухой и ребенок кашляет, то у него кашель без слизи вообще, и кашлять ему трудно. Он будет кашлять так, что даже вот видно, что аж больно, что вот иногда они за грудку хватаются, потому что тяжело. Это от сухого воздуха. Итак, совет номер 1. Если ваш ребенок кашляет, позаботьтесь о том, чтобы в доме было прохладно, увлажненный воздух, и воздух, конечно, должен быть свежим. Эх, в свете наших пожаров и скопления СО2, думаю, что сейчас кашляющих детей будет очень много. И те маски, что мы носим, честное слово, от вируса они никак, но от пылюки, которые в городе, они реально защищают, так что можно, когда во всяком случае горит, то пользуйтесь. Это стоит того. Вот это первое условие – хороший воздух. Следующее условие, совершенно необходимое – это обильное питье. Знаете, есть хорошая связь, не хорошая связь, а просто связи организма, они разнообразны, и очень часто не нужно брать анализы крови, чтобы понимать, что там происходит. Достаточно посмотреть на слюну. И если слизь густая, если слюна у ребенка становится густая, это означает, что у него одновременно и кровь стала густая. Как разжижить кровь? Ну, самый простой вариант. Самый простой вариант и самый правильный. И, скажем, я много работаю в европейских странах, в скандинавских, часто езжу, и, конечно, вижу отличия нашей системы медицинской и их, и скажем так, и что делают при таких же симптомах, ну, скажем, датские врачи, или шведские, или финские. Так вот, они назначают обильное питье, и это питье оптимальный вариант, если оно будет содержать какие-нибудь хорошие витаминки. Ну, допустим, клюквенный морс, брусничный морс. Скажем так, ввиду того, что у нас и клюква, и брусника, там морожка, но это их ягоды, у нас их может и не быть. Даже обычная вода, особенно щелочного характера, уже сделает хорошее дело. Но я вам предлагаю воспользоваться современной разработкой немецких ученых. Между прочим, в немецкой фармакологии совершенно в детских болезнях, в разделе детские болезни совершенно четко написано. Эффективность обильного питания с витаминами выше, чем любое отхаркивающее средство. Ну, про это немножечко позже, а пока про то, что если кашель,
то вам нужно обязательно обильное питье. Почему я рекомендую добавить туда юниор? Ну, во-первых, это потрясающе хорошо сбалансированный коктейль, который рассчитан на кормящих мам, на беременных женщин, на самых маленьких детей, потому что выдержана рецептура настолько правильно, только плюс витамины, минералы, аминокислоты. Здесь вот в этот коктейль входит более 44 наименований. Он гипоаллергенен, он вкусный, то есть ваши детки будут пить его не морщась. И им хочется пить, а пить надо много. И его пить очень легко и приятно, плюс ко всему он хорошо работает и как профилактика, но если заболели, его можно пить не один раз в день. Он никогда не даст передозировки, сколько бы вы ни выпили. А пить в этот момент надо побольше. Вот он сразу сделает и воду щелочной, то есть и кровь станет щелочная, и добавит вам и витаминов, и минералов. То есть это просто для вас спасение. Великолепная вещь. Плюс здесь, не знаю, насколько видно, вот сейчас покажу, попробую. Видите, написано NTC. Это новейшие технологии, которые доставляют все питательные вещества в клетку. И происходит это со скоростью, сопоставимой с инъекциями. То есть, если вам сделали укол, то вы получите результат минут там уже через 5, через 10, через 20 вам станет легче. Точно так же и юниор. Если вы его выпили, то вы уже почувствуете облегчение буквально через 20 минут. И ваши дети тоже. Он потому и называется юниор, что рассчитан на малышей. Вот. И даже если вы соблюдете только вот эти два условия: холодный, увлажненный воздух, свежий, чистый я имею в виду, воздух, и обильное питье, то вероятность, что ваш ребенок перестанет кашлять, очень велика. Во всяком случае, легче ему станет сразу же. Если пить просто воду, то вы получите эффект облегчения, скажем так, дня через 3, через 5. Если пить юниор, то облегчение наступает буквально в этот же день. И я считаю, что вот уж что этот коктейль каждая мамочка должна иметь в своем арсенале. Если принять такие меры, то вы с кашлем справитесь запросто. Что еще можно сделать? Почему я против категорически, ну не совсем категорически, но для детей однозначно лекарства от кашля давать нельзя. Просто нельзя. Ну, во-первых, большинство большинство бронхитов, трахеитов связаны с вирусами, а на вирусы антибиотики никак не действуют совсем. И для того, чтобы вирус вызвал образование слизи, и при сухом воздухе слизь начала собираться в комочки, а у ребенка плохая мускулатура дыхательная, и он не может, просто не может выплюнуть, то очень часто назначают 2 лекарства противоположного действия. Одно отхаркивающее, то есть который вот этот рефлекс кашля просто убирает. И второе лекарство, которое разжижает слизь. А теперь представьте, что же при этом возникает в организме. Кашель отключен, бронхи не пытаются выплюнуть слизь, а все, что сироп от кашля, все сиропы откашливающие,
они все ведут к разжижению слизи, к увеличению образования этой слизи. И в результате слизи становится больше, рефлекс от кашля отключен таблетками, и вся эта слизь начинает бронхи просто забивать и склеивать. Это очень опасная ситуация. И это опасная ситуация настолько, что вот в этом случае развитие воспаления легких практически гарантировано. Нельзя одновременно от кашля и отхаркивающие. Это взаимоисключающие. Я знаю, что по идее врачи это должны знать. Но однажды мой педиатр сделал такую ошибку, которая нам обошлась в 1,5 месяца в больнице. И жуткий страх, то, что ребенок умрет. И поэтому я считаю своим долгом предупредить и вас. Это человеческий фактор, это не наука, тут никто не застрахован, но вы должны это знать. Итак, антибиотики при ОРЗ бесполезны. Вирусные заболевания антибиотиками не лечатся. Отхаркивающие средства, которые нам предлагают в аптеке, просто в изобилии. Ну, как вам сказать? Но они бесполезны. По эффективности вода с витаминами или морсами, ну вот мне удобнее такие, допустим, потому что где я вам сейчас клюкву возьму и бруснику, к примеру, или морожку, а это у меня всегда под рукой. Вода щелочная гораздо эффективнее всех разжижающих слизь средств. Как следить, разжижилась ли слизь? По состоянию слюны. Попросите ребенка плюнуть. Когда слюна густая, она ж соплей висит. Он плюнуть не может, она вот... Вы увидите, она густая, она непрозрачная, она белая, и вот аж висит. Значит, у него такая же густая кровь. Срочно поите водой. И воды в этот момент надо очень-очень много. И разжижающая слизь, различные травки, они неэффективны, и разные там сиропчики. Если вас лично это успокаивает, то есть если вы взяли бутылочку и накапали ребенку и дали разжижающую мокроту сиропчик, то, во-первых, будьте готовы к тому, что ребенок начнет кашлять сильнее. Почему? Да у него слизи стало больше, вот он теперь ее выплевывает. О, заодно вспомнила, чтобы не забыть, скажу сразу. Образованию слизи еще способствует молоко. Поэтому, если кашель верхний, вот горлышко, молоко пить можно, и то я бы не очень советовала. Но если он ушел вниз, это уже трахеит, это уже ближе к бронхиту, молоко давать просто нельзя. Слизи будет больше, ребенок будет кашлять гораздо дольше. Имейте это в виду. Пить надо воду с витаминами. Вода с лимоном, ну, может быть. Но, к сожалению, вода с лимоном, понимаете, почему я опять и опять возвращаюсь вот к такому коктейлю. Или, скажем, мне еще очень нравится из этой же серии вот такой вот Цельшульц. Защита клетки. К сожалению, вся такая продукция, все цитрусовые, это все обрабатывается. А самое полезное, как на грех, содержится прямо под коркой и в самой корке. В лимоне, предположим.
То есть польза не в самом соке лимона, а польза вот в этой вот белой оболочечке, которая под цедрой. Но именно ее обрабатывают различными химикатами на хранение, поэтому они и лежат у нас теперь. Лимоны есть круглогодично, в то время как они созревают осенью, там в ноябре, и они уже должны быть сухими. А у нас они лежат как свеженькие. Именно поэтому я перестала использовать вот такую продукцию из магазина. Я просто не уверена в ее качестве. Не думаю, что я открыла кому-то Америку. Качество продуктов из супермаркета, да и с рынка падает, и падает во всем мире. Это глобальная проблема, это проблема всего мира. С одной стороны, мы накормили всех, а с другой стороны, мы испортили свое питание настолько, что не можем пользоваться тем, чем пользовались раньше. Это же относится и к проблеме трав. Когда-то я использовала их охотно, я в них хорошо разбираюсь, но в растительном сырье главное качество. Это краеугольный камень. Одна и та же травка, выросшая на разной земле, в разных условиях, будет давать абсолютно разный лечебный эффект. Или вообще его не давать. Но это тема другого эфира, пока эту тему оставим. А сейчас запомните, что оптимально давать много питья. Если вы не имеете вот такого замечательного коктейля Юниор, то чем можно обойтись? Можно обойтись минеральной водой, которая щелочная, например, боржоми. Но боржоми не все детки любят. Опять же, вот хотела бы сказать, что можно в воду немножко соды добавить. Не могу. Натуральной соды в магазинах практически нет. Она вся химического происхождения, и она не оказывает лечебного воздействия на наш организм, к сожалению. Так что я считаю, что новые технологии и немецкое качество должны вас убедить. И обязательно попробуйте, ну или, по крайней мере, для начала почитайте на сайте. Эта компания называется PM International. Найдите в гугле, почитайте. Если вам нужна более подробная информация конкретно об этом продукте, напишите мне, и я вам расскажу обо всех его особенностях. А сейчас просто как информация для тех мамочек, которые мучаются, у которых дети часто кашляют. Введите в рацион Юниор. Введите, и вы увидите, что кашля в ваших доме стало гораздо меньше. И приучайте своих детей пить воду. Только вчера у меня была мамочка, которая спрашивала меня, в каком минимальном количестве воды можно растворять Юниор. Потому что ее ребенок плохо пьет воду. Он не хочет пить воду. И в то же время у ребенка воспаленные лимфоузлы и плохие анализы крови. Причем плохие анализы крови уже несколько лет и ничем не могут справиться с этой проблемой. Сейчас они вот с сегодняшнего дня стали пить Юниор, и я сказала им, чтобы они ребенка приучали пить. Если не получается у ребенка сразу выпить стакан, ну и не надо. Бога ради, дайте ему не чайную ложку сразу, дайте пол чайной ложки на вот столечко воды. А пройдет часок, еще раз дайте. А через пару часов еще раз дайте. Знаете, пить воду – это определенная хорошая привычка. И воспитывать эту привычку гораздо проще с детства. Тогда во взрослом возрасте у вас проблем со здоровьем будет на порядок меньше.
То есть для того, чтобы вылечить кашель на начальных стадиях, вот этих 3 составляющих вполне достаточно. И мне очень жалко тех мамочек, которые об этом не знали, у подъезда которых дежурили скорые, и которые приносили ко мне деток уже с астматической компонентой. Так что всегда легче предупредить, чем потом лечиться. Я надеюсь, что юниор будет в каждом доме, где есть дети, обязательно. И мы эту проблему решим, даже не получив. Так, что у нас еще по кашлям? О чем мне хотелось сказать. Если сейчас есть вопросы, то в самый раз задавайте. Так, моя дочь пьет с задоволением. Я очень рада, правильно делает. Профилактика – это гораздо лучше, чем потом возиться с кашлями. И, кстати, юниор – это прекрасный метод научить детей пить. Так, что у нас еще? Сейчас, секундочку. Опа. Привет, Максик. О, я знаю, что у тебя тоже, у дочки были проблемы с кашлем и с легкими. Плеврит – очень грозное заболевание, но оно никогда не бывает откуда-то. Все это попадает через носоглотку. И в самом начале вы пропустили именно этот момент. И сейчас обращайте внимание, если у ребенка такая склонность есть, то старайтесь, чтобы научить ее пить. И обратите внимание, насколько у вас хороший воздух. Дети еще очень хорошо пьют с удовольствием Цельшульц. Могу тоже смело рекомендовать, потому что тем, кому видно, защита иммунной системы. Это очень хорошее средство для подъема иммунитета. Приятного вкуса, детки его тоже пьют с удовольствием. Но то и для взрослых годится, и для детей. То есть продукция достаточно универсальная, пользуйтесь. Надеюсь, что была вам полезна. Сейчас еще минуточку посмотрю, что у нас тут есть по вопросам. Угу. Так. Ух ты, сколько нас, приятно. Ага. Есть кашель сухой и мокрый? Да, конечно. Если кашель сухой, в первую очередь обратите внимание на следующие варианты. Он может быть сухим, таким, как приступами. То есть полдня все нормально, а потом кашляют. Сухой кашель. Это коклюш. Он лечится тоже влажным воздухом. Должна вам сказать, моя мама в детстве болела коклюшем, и как ее лечила ее бабушка, моя прабабушка. Между прочим, моя прабабушка была повитухой, была травницей, и прожила она до 100 лет. Так вот, когда она умирала, за ее гробом шло вот весь этот, как в России говорят, завод. В общем, считайте, что все село провожало последний путь мою прабабушку. И не просто так. Она от этого коклюша вылечила там всех, кто страдал. Так вот, лечила она ее, вставала с мамой рано, когда над рекой был туман, то есть влажный, безветренный воздух. И она говорила: доченька, пой. И мама пела, кричала.
через туман, то есть она активно вдыхала влажный воздух. И вот так вот вылечилась. Это сухой кашель. В основном кашель мокрый, связан с густой мокротой, а значит с густой кровью. Разжижайте водой с коктейлями, с коктейлями, с витаминами, с щелочной водой. Ну вот здесь это и щелочная вода, и витамины, и минералы, все в одном флаконе. Я не знаю, зачем огород городить, когда все уже придумано. Немцы молодцы. Коктейли замечательные, на вкус тоже. Так, смотрим дальше. Это про сухой и мокрый кашель. Ага, если кашель больше месяца, ведите и проверяйте на аллергию. Так. Ага. Ну все, вроде всем ответила. Мне очень приятно, что вы сегодня нашли время меня послушать. Если у вас есть вопросы, или я что-то недостаточно хорошо осветила, то, знаете, сложновато рассказывать, когда не видишь мамочек напротив себя. Поэтому, возможно, я что-то упустила. Или вам хочется узнать больше, или вы решите приобрести для себя этот замечательный коктейль, в смысле для своего ребенка. Пишите или в комментариях, или пишите в личку. Я буду рада и ответить на вопросы, и помочь с приобретением. И не забывайте писать, о чем еще вам бы хотелось узнать. Чтобы эфиры были интересные, они должны быть адресные. Я должна знать, какая проблема сегодня интересует людей. И молодых мам, и пожилых людей, и среднего возраста. Что вас волнует? Спрашивайте. Я с удовольствием буду отвечать. До новых встреч! С вами была Татьяна Богданова.